коротких видео, там где был быстрый АСМР, вот последний, который самый. Многие писали то, что вот, сделать бы такое видео, только бы подлиннее. А там, ну, что, я сначала звуки рук, там, ну, и звуки рта, и потом там триггеры, звуки рта также, ну и потом визуалки. Вот, и, собственно, сегодня я делаю также только длинное видео, то есть, ну, я где-то там минуты, там 3-4, вот так, только с каждым, то есть там звуки рук, плюс звуки рта, триггеры, ну и визуалки. Это все понятно. Вот, так что давайте не будем медлить и сразу приступим.
кажется, это можно сказать, что это скорлупа. Не знаю. А буду посмотреть потом. Кстати, я впервые так рано снимаю. Сегодня я снимаю утром, потому что сегодня у меня ко второй паре. Обычно я снимаю уже после пар, либо выходные. Но сейчас, поскольку зима, выходные снять никак. Поэтому в будни только снимаю. А выходные уже в отдых заслуженный.
большое.